ее Наталью. Да, эта девочка я. Родители вложили в меня очень много сил. Они хотели, чтобы я стала по-настоящему достойным человеком. Они подарили мне моих самых замечательных брата и сестру. Без них я просто не представляю своей жизни. Моя семья. Она всегда и во всем поддерживала. всегда хотели дать мне самое лучшее образование. Они хотели гордиться мной. Именно поэтому, когда я пошла в первый класс, я уже умела замечательно читать и писать. Окончить школу с медалью я смогла благодаря ней. Но ну вот и настал тот момент, когда мне пришлось сделать по-настоящему серьезный выбор. Я поступила в университет на геологический факультет. Геологический факультет встретил меня с распростертыми объятиями. Жизнь моя наполнилась яркими красками. Здесь я участвовала во всем. Мне хотелось все попробовать, и у меня это получалось. Родители безумно мной гордились. Даже несмотря на то, что далеко-далеко, я всегда чувствую заботу и внимание. учиться я никогда не забывала. Помню свою самую первую сессию, которую я сдала на отлично. Как же я гордилась собой. Какая же я умная. Конференции, статьи, олимпиады. И это все было в моей студенческой жизни. Но не стоит забывать о тех, кто был всегда рядом со мной, кто помогал мне во всем. Это мои самые настоящие верные друзья. Я вас очень люблю. Вы всегда будете со мной. Вы будете частичкой моего сердца. Настоящий друг ⁇ это тот, кто чувствует, что тебе плохо, даже когда ты улыбаешься. Любовь. Как много в этом слове. И свою любовь. Я нашла на геологическом факультете. На первом курсе. Он самый сильный, самый добрый, самый умный. Он научил меня любить по-настоящему. С ним я счастлива, улыбаюсь, любима и люблю. Геологический факультет. Спасибо тебе за все. Спасибо за то, что я здесь повзрослела. Я благодарна судьбе, что я пошла именно по этой дорожке. Здесь моя вторая семья. Моя большая геологическая семья. И знакомлены вот со всем этим огромным поближе знаний, умений и навыков. Отправляться И не страшно отправляться во взрослую жизнь. Мне не страшно отправляться во взрослое плавание. Свое домашнее задание представит Валентин Казаков. Ваши бурные аплодисменты. Им должен быть настоящий геолог. Давайте проведем ряд экспериментов и выясним это. Немаловажным качеством для геолога является трудолюбие. Оно является гарантией выполнения любой работы. Любая задача такому-то любимому геологу будет по причине. Но если добавить к этому каменку, всего лишь капельку целеустремленности. Получается ядерная смесь. И такому геологу повлечу абсолютно все. Но если цели целеустремленности много, то ничего не остановит его на пути к цели. Также представим, что это творчество. Творческий человек способен мыслить неординарно, креативно. Но если подкрепить творчество еще нибудь то получается принципиально новое сочетание. Эти два качества вместе помогают решать самые трудные задачи и находить выход абсолютно из всех ситуаций. Каждый человек по-своему уникален. И эта уникальность называется талант. если этой линии немного, то она ничем не повлияет. Но если ее слишком много, это все переходит в все рамки дозволенного. Любой, даже самый сильный талант будет уничтожен ей. Итак, что же у нас получилось? Трудолюбие и устремленность творчество и ум, талант. Но характеризуют ли они по отдельности истинного геолога? Конечно, нет. Только вместе они могут сливаться в формулу успеха. Сегодня мы с вами создали формулу успешного геолога. И эта формула должна быть в каждом из нас. А теперь на сцену приглашается Анна Демченко. Поддержим ее громкими аплодисментами. Идущим на землю и в сердце Мечтаешь ты целью, но На сцене возможно не впервые но вы же видели только девочку которая поет и никто не догадывается какая я на самом деле знаете внутренний я не имеет ни песен ни книг внутренний я никогда не ведет свой дневник внутренний я не имеет ни денег ни лжи внутренний я не идет не стоит, не бежит. Ему, как лунный свет в ночи, как кораблю причал, причина всех причин, начало всех начал. Внутренний я не стареет, не знает границ. Внутренний я не падает ниц. Внутренний я не горит, не течет, не блестит. Внутренний я здесь не дома, он только гостит. Ему как лунный свет в ночи, как кораблю причал. Причина всех причин, начало всех начал. Спасибо. А мы, не... а мы ждем с нетерпением следующего конкурсанта. Встречайте Елена Тылюдина. Ваша еда всегда самая вкусная без исключений. Вы переживаете, когда мы первые и когда первые не мы. Вы помогаете нам в трудную минуту или просто радуетесь, а мы радуем вас. Иногда вы ближе всей стране или какому-нибудь другому ребенку. Для вас нет чужих детей. И даже если мы теряемся, вы все равно нас находите, хотя это нас никак не оправдывает. Мы для вас всегда дети. Вы всегда на нашей стороне, даже когда нам кажется иначе. Вы все всегда понимаете или стараетесь понять. вы храните то, что мы думали неважно. Вы вторгаетесь в нашу личную жизнь и у нас возникают проблемы. Вы перестаете это делать и снова проблемы. Вы всегда знаете, что для нас хорошо. И даже в нашей квартире вы чувствуете себя хозяйкой. Мы на вас так похожи, даже если отличаемся внешне. Случается так, что вы в чем-то в семье не первое, но только не в том, что для всех важно. И какими бы ни были мы, между нами существует нерушимая связь, которую не разорвать никакими усилиями. гораздо больнее, когда нам больно, и папа может быть рядом, но вы всегда чем ближе, и ничего не ждете взамен, но ну, если только самую малость. Нашу конкурсную программу Денис Артемьев, ваши бурные аплодисменты!